Вітаю вас цим святом, Велопробіг. Бажаю всім успіху, щоб ми без дійшли до нашого фініша. І скажу, що по завершенню на цьому же місці їдемо на вокзал, розвертаємося, вертаємося сюди і тут кращі наші учасники отримують призи. Підгромкі аплодисменти. Ще раз всіх вітаю. Надіюсь на те, що ми всі вернемося в повному составі. Дякую. В велосипеде мы участвовать как юноши, так и девушки, пожалуйста. У нас эстафета будет там, и вы сможете. Значит, по технике безопасности мы не выезжаем, по два человека едем, да? Не выезжаем в стороны никуда, не обгоняем никого. Как мы ставим в колонну так и едем. Понятно, да? Если вопросов нет, готовьте своих коней.

По два человека! По два! По два! По два! Не по три, по два! Сейчас! Вот два! Вот! Иди сюда! Вот! Идите сейчас. Вот! сюда! Вот! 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 По два Вот! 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 поехали, поехали, потихонечку. По два человека, стараемся по два. пожалуйста.

Ага, ага, ага. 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 Ага.

Получить. Внимание! Внимание! Первый участник, который поехал сюда. Да? Вот не он самый. Мальчик, так, мальчик сейчас какой. фиксируем, кто последний. Тоже ему дамо награду. Так, кто у а нас вот, последний? Вот так. Ваши, а ваши аплодисменты я вручаю ему. Пожалуйста. Как зовут тебя? Артур, пожалуйста. Поздравляем тебя. С днем города. я не только его, а всех вас поздравляю. Поздравляю с тем, что вы действительно прошли дистанцию. И слово предоставляется Кажетись, Шановні учасники пробігу, ми успішно завершили наші соревнование. Зараз ще буде скажімо, фігури вищого пилотажа, коли є Вот. Я ще раз всіх поздравляю з Днем міста. Вважаю, що цей пример, який ми даємо другим людям, буде. Хорошим І наступний рік, я думаю, що вся площадь у нас буде зайнята велосипедами. А взагалі хочу сказати вам, що заняття спортом, к рідному краю, оце є європейський підход. Повірте мені, сьогоднішній вечір, вже тоді в концовці, теж розчитаний на молоде пополнення. Приходьте. Будьте активними учасниками цієї жизни, будуйте майбутнє нашого міста, нашої країни. І повірте мені, що не за горами той час, коли ми будемо їздити по ідеальним дорогам і коли весь город нас буде на велосипедах. Ще раз вас вітаю святом. Дякую. Уважаємо жителі Багадуховського району, наші славні велосипедісти. Я хочу вас поздравити з Днем. Э, освобождения города Богодухова. Хочу сказать, что сегодня собрались самые патриотические, самые спортивные, самые здоровые, умные, красивые люди, которые любят спорт, а соответственно любят свой город, любят свою страну, любят Украину. Поэтому я всех поздравляю. Хочу, чтобы это стало доброй традицией в городе, чтобы мы проводили велопробеги достаточно часто, насколько это возможно. Предлагаю следующий велопробег сделать на День Конституции ближе к концу дня, для того, чтобы было не жарко, сделать его более объемным и сделать его более соревновательным. Поэтому всем спасибо. Вы большие молодцы. Вы большие молодцы. Мы на вас смотрим. За вами будущее. Спасибо большое. Дорогие участники велопробега. Хочу всех приветствовать из Наймиста. Действительно, сегодня мы провели Початок цього свята велопробігом для того, щоб залучити якомога більше молоді. І дуже приємно, що дуже багато дітлахів, молодих людей і всі покоління присутствують сьогодні на цьому, на цьому велопробігу. Хочу вас всіх привітати з ним міста, побажати, щоб ви були такі всі бадьорі, усміхнені, щасливі. Тільки успіх вам пішов попереду вас. Бажаю всього найкращого з не міста. Добрий день ще раз. Всіх вітаємо. Сьогодні з першим нашим започаткуванням це наше перший велопробіг. На день Незалежності 24 серпня. Ми йому знову проведемо. Тому готуйтесь, закликайте своїх друзів. Наша позиція перша, ми повинні розвивати спорт в нашому місті, в рідному місті, Тому ми започаткували цю традицію, думаю, вона вам сподобається. Також ми плануємо теніс розвивати, також футбол. Для цього буде побудований спортивний міні-футбольний майданчик біля будинку молоді. Я сподіваюся, що до кінця жовтня ми його побудуємо. І тоді вас туди пригласимо. Тому давайте розвиватися, давайте бути спортивними. І також приглашаємо всіх сьогодні на свято на п'ять часу, на свято буде її. Зараз підемо на волейбол. Теж бажаючих приглашаємо 12, туди 12, 12. на 12 годин. Наша команда ж є. є, є а я, так. А я. так що всіх закликаємо на волейбол. Дякую. Будемо за... Будем завжди вперед цих. Вони мені очевижники. Я тоже хочу поздравить вас еще раз с тем, что вы прошли нелегкую дистанцию, я вам скажу, но, как говорится, мы, как говорится, э, наши руководители, что мы э, за здоровый способ, хотя, но, да. но, но, здоровый способ, хотя, это хорошо, а я должен выявить, кто из вас самый наикращий, и вот для чего мы сделали специально велосипед, по два участника стартуют. Приезжают змійкою, змійкою, далі під'їжджають до першого круга, беруть бутылку і ставлять в другий круг. ось сюди, в коло. Так тебе поставили, і он у вас винес. Ось там, по, послі, по першому по первому, часу, по першому я виключаю секундомір. Зрозуміло? Так на две команды разбывают. Да, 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 да. И вот там, вот там по два человека. Может, кто из руководителей наших сначала возьмутся. Вот я, Александр Алексеевич, вы как там? Вот так, да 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 вот так,

Давай, давай, давай. Что вы А ну давай, давай, давай. давай, давай, Все, да, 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 да. давай. А Что вы творите? А ну давай, дай сюда. Давай. Вот да, сюда, стави Не на мой вон. сделай на мой. Ты че? что? А там уже...

Все, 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 подъехали, 50, подъехали, встали. 50, вот так. Ну и мы подведем итог. Да, нас меньше осталось, потому что... Ну, это самые такие уже, которые, видимо, и спать ложатся с велосипедом, я так думаю. Молодец. Первое место занял участник Пец! Как зовут? Алексей. Алексей, пожалуйста, Алексей! Вампы! Вот тебе. Алексей! Вот тебе! Так. На втором месте у нас Ковид Екатерина. Она. Пожалуйста. Понравилось, чтобы ты светила и ночью Николай. Ну и на третьем месте. На третьем месте у нас кто? Ольховский, кто Ольховский? Ну и, конечно же, поощрительный при самому молодому участнику. Под ваши аплодисменты, конечно же. Как зовут тебя? Бондаренко Олег, я всех вас еще раз поздравляю. А нет, еще. Он... Бахмацер, где? Кто у нас Бахмацер? Ой. То же самое поздравляю вас тоже. Да, за, за участие. Тебя. За волю к победе. Вот так будем говорить. Еще раз поздравляю вас. Желаю счастья. Здоровья самое основное. Дружите с велосипедом. Ездите. И, как сказал наши руководители, 24 числа августа я жду вас здесь и мы проводим опять мероприятие с вами, но немножко по-другому. Понятно, да? До свидания, спасибо за участие, всего доброго вам, успехов в спорте и в жизни.